Недавно, ебать. Что с тобой, Здорово. Что случилось? Да все хорошо. Че ты такой расстроенный? Шо, ну что случилось реально, блять? Блять, я кайфую от твоих вот этих. шо Я просто кайфую, братка. Спасибо, братан. А. Знаешь, что я тебе скажу? Да. Благодарю за то, что ты есть. Отвечаю чисто по человечески, блядь. Спасибо, что ты есть. Спасибо я тебе, я, братан, если, если, бы я был, вот, ну, честно, я, я не ебанутый фанат, ну, не, не в смысле ебанутый фанат, я не, не фанатею, блядь, вот, от футбола так вот, но, сука, я знаю, что если бы мы с тобой встретились, ну. просто, просто даже отпиздились, но ну, ты потом подошел бы, блядь, вот так, поцеловал голову. Ну, чувствуется, и, да? Нормальный пацан, нормальный пацан сдалека видит, правильно? Совершенно в дырочку. Я понял. Уже. В дырочку. Братка, прости, если что не так, блядь, ну, я, да, немножко. О, полетели. Душа. Полетели. Я тоже Пивчанского позвонил, уже осталось на, на, дне. Бля, братан, сейчас я скажу прикол. Ага. Ну, прикинь, я, короче, я сейчас нашел раба. Какого раба? Реально раба. Человек, короче, валялся на дороге. Нет, дядька, хули ты смеешься? Ну, ты его поднял, говоришь, о, будешь моим конем, да? То есть рабом. Ну. А он говорит, да. Ну, ну и шо, ну и шо, так, шо, шо плохого, не понял. Ну, блин, ты знаю, сейчас отсыпается, блин, завтра будет у меня город копать. А -а -а -а. Я, тебе, я, тебе без Б говорю, а, я тебе блин. без Б говорю, блин. Так он, так он, сейчас проспится нормально, а в теплоте потом зато ноги сделает. Паспорта у меня. Я тебе без Б говорю, я тебе серьезно говорю. Я никогда не думал, что так это происходит. Я тебе, блядь, ты из-за этого затасковал, ебать. Роза базар ставлю, братка. Слышишь, так а что, ты из-за этого затасковал? Нет. Ну, ну, блядь, он, ну, короче, я его поднял, чтобы его на дороге не раздавили. И забрал, я поднял, и забрал его, у него паспорт. И, получается, забрал его документы? Нет, нет, хватит тебе глупостей, говорит, ты что? А как ты же паспорт у тебя его? Послушай, пожалуйста. Я его при, приволок Ну. Он туда-сюда, я говорю, я тебя знать не знаю. Я говорю, он говорит, мне поспать надо, мне негде поспать. Я говорю, хорошо, ну иди, ложись, в сарай. Я говорю, ну, документов я. Ну, короче, он мне паспорт дает, я говорю. Все, тогда -да, да, все. Mm -hmm. Иди нажимай, отдыхай. Мне нахуй мне не нужен раб, но просто я тебе объясняю, он завтра проснется и будет просить работу. А, и сколько и ты ему не заплатишь, а За, сколько, сколько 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 ты ему заплатишь? Я не знаю. Может, я и... не может, и не заплатишь нихуя, да? Нет, я, я не пиздобол и не, не кидал, ни в коем случае. Никогда такого не делал, братан. Ты я чего? Ты ебанишь, ты не гонишь, никак. А это мужики или баба? мужик. Сука, блядь, Иди ты в пизду со своими фантазиями, блядь. Бля, братан, прикинь про зону. Сколько тебе лет? Вот скажи. Мне 31. Блядь, а мне... Блядь, я только вспомнил, сука, мне 42. Ебал, Дима. А, нет, 40... Блядь, сука, затупил. Мне 42, мне 41. Я 84-го года, разве. Смотри, в чем прикол, брат. Ты похож на охранника Рейза, плюс? Братик, смотри, короче, Но. у меня, блядь, ну, поцарапана, короче, блядь, рука. Но. Я хочу наколоть. Я просто смотрю на тебя, сука, у тебя наколок, пиздец. Как, как ну, это блядь, это Братан, а я хочу наколоть, а при всем при том, не хочу наколоть. Чтоб, сука, дети не брали какой-то пример. А ну, никуда ты с ними денешься, а сейчас время такое. Каждый второй раз разрисованный. Блять, ну, ну я, ну я почему-то, блядь, сука, не наколол ни одной наколки. Потому да. что у тебя 42, бля, ты я... старый. Я не, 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 это, не обвиняй тебя ни в чем, но, сука. Ты старый, бля, ты старый, ты старый меня. уже, мужик, ты уже не в тренде. Ты не в тренде. Пошел ты нахуй, ебать, а дети, а дети мои, блядь, будут ебать, что-нибудь, а, это дед, пиздец, ебать ты еблоша, сука. Ну, блядь, а как, сука, мне с этим смириться, объясни, блядь. Я не знаю, братан, хуй его знает. Блядь, я под... а, ну, я согласен, да, и, блядь, через 20 лет не 10 Батя просто стал. Нет, смотри, в чем прикол. Ну. Я тебе объясню по своей движухе. Ну. Я дядь Леху спрашиваю своего дядьку. Ну. небесного нет, он 52 -го года. Он хуй за какого года, братуха. Уже, блядь, таких годов нет там. Ну. Я говорю, дядь Лех, нахуй ты наколку наколол. Говорит, блядь, я хотел наколоть наколку. И прикинь, и не наколол. И не, сука, в жизни не наколол. Ну, так получилось. Я говорю, нахуй я наколол, там Люся, хуюсь, там что-то как, ну, хуй так, как. Люся. Я говорю, а что это за хуй там, говорит? Дима, никогда не кали. А он в ВВ ВВшник. ВВ я никогда не кали. Бля, это мой любимый дядька. Бля, братан, но ну, я не знаю просто, вот честно. Да не вы этом дед так пизду, ебать, мусор, хуёсор. сейчас посмотри на движуху. Сейчас мусора, сука, вот так вот на полке, сука, наполовину, ебать, я, сука. Мама, не горю, ебать. Все, все. <laughs> <laughs> oh, it's totally on totally it the